Здравствуйте, дорогие радиослушатели, с вами на диске, как всегда, голос Надеи Кадышевой. И сегодня я буду пить коньяк Пьядзирок Фабрицент ин Молдова. Молдавский коньяк. Я не могу прочитать здесь прописи написано. Какой-то там пропись там и что-то. Калус. Или колос. Пять звездочек он. Пять звездочек. Колус. Ну, я, я думаю, дальше рассказывать нечего. Я его уже выпил весь, но чувствую себя плюс-минус нормально после того, как я его выпил, и решил с вами поделиться своим впечатлением. Поэтому я налью своему оператору, чтобы чтоб было нормально, и себе. Вот. И бутылку выкину в мусорку потом вот. Вначале понюхаю со стакана Потому что со стакана Больше открывается запах Это можно необычно ну, с обычного стакана нюхать запах, не обязательно с коньячного стакана. Можно с обычного, дорогие радиослушатели, я вам лайфхак рассказал. С обычного стакана. Цветочный запах. И на стакане нарисованы цветочки. Они нарисованы, наверное, Заблаговременно для того, чтобы э, с этого стакана можно было пить коньяк э, с цветочным запахом. У коньяка запах этих цветов, дорогие радиослушатели. Я так понимаю, что это либо яблоня, либо абрикоса по весне так цветет. не коньяк пахнет, либо яблони, либо абрикосы. Я вам так скажу. М -м -м. Но, дорогие радиослушатели, я его уже попил, этот коньяк. Уже попил. Я уже знаю, что он очень крепкий. Ну, как, ну, он, он у него крепость там. 40 обортев, Вот. Но он ну, не сильно мягкий, не сильно мягкий. Может есть более жесткие коньяки. Но данный коньяк он и не жесткий, и не сильно мягкий. Поэтому я чищу мандаринку. Специально чищу мандаринку для того, чтобы закусить эту мандаринку. перед этим, перед этим, я дам попробовать разбавленный пепси без сукру, как вы бачили, своему оператору. Дам, дам попить, чтобы картинка лучше была чтобы качество видео было лучше, там своему оператору купить, а и себе возьму купить, Попро попробую, дорогие радиослушатели. Оно, когда с попсиколой, оно совсем с с вкус другой. Я заметил даже те коньяки, которые пьются тяжело, они тяжелые там. Ну, запашни, запашни. Они более вкусные с попсиколы, Когда, ну, запашный коньяк, но... Но крепкий там, но ну, не сильно он заходит, допустим, в чистом выгляде. Вот. Вечевается запах попсиколы, Квіти перебуває пепси коло. Пепсиколи було дуже забагато. Треба було трішечки менше пепси коли налити і тоді е -е, б коктейль хороший. На смак майже не відчувається алкоголь. а зараз в чистом выгляде. Квитковый аромат. На смак. Зараз. Не відчувається цього самогонного присмаку, і в той час не відчувається присмаку рефтифікату. Тобто самогонний присмак, він є, але він дуже м'який. Дуже м'який самогонний присмак, і після смак є квітковим. Вот є квітковим. Ну, це весінні квіти, весінні квіти. Сьогодні яке сьогодні 14 лютого, це день влюбленных. Треба дарувати квіти. Я, дорогі радіослухачі, свою працю зробив. Я подарував квіти. Вон, бачите, він вон стояв. И заїв мандаринки. Треба було напевно занюхати тюльпаном рожевим. Рожевий є тюльпан. А, кстати, радіослухачі, зацініть. Це рожевий тюльпан. І тетя, яка мені продавала, вона стрічку рожеву примотала до цих тюльпанів. От. я здогадалася, що воно Добре. Я ці тліпани подарував своєму оператору. У мене оператор з квітами. Зараз буде. От. Ой. Це був день закоханих і... коньяк 5 с з Молдовы. На этом все, дорогие радиослушатели. До новых встреч.